Здравствуйте, меня зовут Лахта. Да-да, это говорю я, печь Лахта. Я стала основным источником тепла в этом доме площадью около 100 квадратных метров. Мне это вполне под силу, потому что внутри топка мощностью 15 киловатт. Хозяин говорит, что я очень экономная. Он топит меня сухими дровами и топливными брикетами. Огонь горит до 5 часов, а остываю я до 8 часов. Все это возможно благодаря продуманной конструкции. Топка облицована инновационным материалом реолит. Этот материал состоит на 40% из натуральных минералов. Он создает оптимальный микроклимат в топке, обеспечивая максимально эффективный процесс горения. А еще реолит обладает функцией самоочистки, благодаря которой стенки топки всегда без отложений сажи и нагара. У меня есть встроенный шибер на гибкой подводке, благодаря которому хозяин регулирует силу тяги в дымоходе. Для увеличения КПД и наиболее полного сгорания топлива для меня сделали приток воздуха снаружи с жиклерной системой подачи. Ограничитель для дров не дает им выпадать во время открывания дверцы. А хозяйка меня обожает. Часами смотрит на огонь сквозь панорамное стекло из жаростойкой стеклокерамики с системой самоочистки. Платье мое, люди называют его облицовка, сделано из великолепного натурального камня – талька-хлорида, толщиной 40 мм. Добывают его в Карелии. Этот волшебный камень очень быстро нагревается и способен сохранять тепло до 24 часов. Кроме того, он лечебный. Это связано с тем, что длина волны теплового излучения талька-хлорида близка длине волны теплового излучения человека. Именно это и придает теплу от печи особую мягкость и вызывает оздоровительный эффект, доказано медиками. Все говорят, что я красавица. Хозяева даже елку новогоднюю нарядили на улице. А все праздничные вечера проводят в кругу семьи и друзей у моего огня.